Бал, все добро. Зараз дамо тебе бал такой по, -по, -по, по нему делать. О. Выключи звук. Выключи звук. Можно, ну можно, Давайте, можно дядя, не включать. אין У нас прям сегодня концерт какой-то удивительной немецкой музыки. Мне штанге, так нравится. Можно, в принципе, ничего klein. не дать. Здравствуйте. Ой, привет. Мы проводим опрос, можно? А мы это кто? Давайте сначала представим организацию, которая занимается столь благородным деянием. Общественная организация занесенная на территории Украины. Общественная организация, занесенная на территорию Украины? Это что такое? Зарегистрирована на территории Украины, да. Да, это какая? Зеленый Куркуле. Что, с, курку... а, что, что с Куркулями, не понял? Зеленый не курку... куркуле. Золая куркуле, какая интересная. Я работаю в, общ... в организации Още Кубани. С другими не сотрудничаю. Хорошо. Вы. В... Какое вот ваше отношение? Я же сказал, с другими организациями Соединение... не сотрудничаю. Хорошо, давайте откинем организацию. как угу. вот, физлицо и физлицо, да? <связь> не знаю, физлицо. Сегодня в лицо физическое, а завтра глядишь, раз, и не, физи... всяко может Физис, быть, Никонор да. Иван Иванович. Всяко. <связь> <связь> ну, и поддерживайте. Что между нами, как фи двумя физлицами не зарегистрированными. Uh -huh. Даже не индивидуальные предприниматели. Uh -huh. Uh -huh. Вы поддерживаете вступление Курской области в состав Украины. В смысле, поддерживали? Я уже назначил гауляйтером Курской области. Oh, это правильно, это правильно. Меня народ. Я народный губернатор Курщины, понимаешь? Это правильно. Блогер? Привет, привет. Блогер, спрашиваю вы. Нет, я не блогер. Я алкаш. Ну, алкаш. В наших условиях алкоголизм это не болезнь, это, я бы даже сказал, лечение в какой-то мере. Какое лечение? Это и есть лечение. Ну, так я говорю, это и есть лечение. Алкоголизмом алкоголизм не страдает. Алкоголизмом наслаждается. Лечение. Правильно? Спасение дураку на погибель. да Ну, вот видишь, какой ты умный человек. Ты откуда сам? <enients> я не умный. Yeah, ah, like okay я биоробот. Как и вы, кстати. Ты тоже искусственный интеллект. Ну, наконец-то, хоть родственная душа попалась. А то все из мясной цивилизации какие-то идиоты попадаются. Что такое душа? Душа это программа, не поле. Ну так и я об этом говорю. Вот эта вот мясная цивилизация, среди которой мы живем, это, это просто ужас какой-то. Они же даже, когда звуки издают, они же не электронами обмениваются, а вот этот вот воздух сквозь мясо пропускают, понимаешь? То ли дело мы, люди, так сказать, в высшей э -э ступени развития эволюционного. Ты меня слышишь вообще? Что-то с электрон... Звук прерывается. С электронами какая-то беда. Согласен? Ты согласен со мной? Ты согласен со мной или не согласен? Спрашиваю? Плохо слышно. А звук я не согласен. Звук прерывается. Не, я не я не соб... с не слушал, а а ты с кем не согласен? С Энгельсом я... или Скаус? Я не услышал. Я, я не, не услышал просто. Не согласен. Информацию, которую пытались донести. Ты не согласен с Энгельсом или с Каутским? С обеими. Интересно, а как бы вы, вы видели? В печку. Зина, Зина в печку, нет, да, нет, обоих. В печка обоих. Молодец, видишь, я сразу, сразу вижу родственную, так сказать, электронную субстанцию.

Как вам новый язык? Понедаля. Вот понедаля. Ну, что вам... Ну, зараз, я дуже вдячный, понедаля.